Четвертый постулат, связанный с активностью четвертого луча конфликта между качеством и формой, говорит нам, что перед каждым уязвимым элементом сегодня встает выбор. Либо двигаться в суть понимания человеческой души и ее обретения. Либо отказаться от движения в этом направлении и подвергнуть себя неизбежному вымиранию. Третьего не дано. Это и есть конфликт между душой, то есть качеством, и формой, то есть личностью. И этот конфликт в настоящее время имеет уже конкретную концовку? Следует, конечно же, заметить, что четвертый постулат, он является центральным постулатом из всех семи. Следует также заметить, что четвертый постулат связан с четвертым лучом конфликта между гармонией и красотой. И опять же, этот четвертый постулат связан с тем самым четвертым царством природы, которое имеет название как человеческое царство природы. Таким образом, это основной постулат, на который, конечно же, следует обратить внимание и начинать его уметь понимать так, как он приходит уже в просветленный ум, а абсолютно не так, как он существует сам по себе. Изначально, конечно же, нужно понимать, что трактовка этого четвертого луча в виде конфликта между гармонией и красотой, эта трактовка была выдана с уровня понимания уже третьего луча, поскольку сам четвертый луч является атрибутом этого самого третьего луча, является его продолжением. А поскольку сам третий луч это луч формы, то нам, или материи, то нам следует, конечно же, понимать, что этих три закона материализма, которые известны нам как отрицание, как переход количества в качество, и постулат или аксиома, связанные с борьбой и единством противоположностей, все это, скорее всего, аксиомы материализма, они все имеют отношение непосредственно к проявлению третьего луча. И до тех пор, пока ум человека будет пребывать в состоянии материального восприятия всего того, что его окружает, до тех пор и будет существовать конфликт, который, конечно же, никогда не закончится для такого рода ума. Но вместе с тем, когда уже ум начинает переходить на второлучевые характеристики энергии, когда он уже начинает манипулировать качеством, а не формой ее проявления в своем уме, тогда уже можно будет говорить, что сам этот конфликт перейдет в некое состояние управления тем, что называется гармония, и тем, что называется красотой, тем, что есть форма, и тем, что есть качество. При этом для второго луча и для третьего луча понимание гармонии и качества абсолютно разные в сути их определения в самом этом же законе. И до тех пор, пока человеческий ум будет пребывать в состоянии манипуляции различного рода формами, конечно же, для этого ума ничего не остается делать, как просто находиться в постоянном конфликте или в состоянии отрицания, в состоянии перехода количества в качество или формы в некое качественное состояние и, конечно же, постоянной борьбы того, что является единством, жизнью и противоположностей, то есть проявление этой жизни в различных видах ее существования на втором луче через проявление витального тела и на третьем луче через проявление брутального тела. В общем, прямо можно сказать, что нынешнее состояние
ума всех тех, кто относится к так называемым уязвимым элементам, как раз и находится под влиянием этого самого четвертого постулата или четвертого луча, заставляющего все время находиться в конфликте одних форм с другими качествами и, соответственно, наоборот. Выходит, что концовки нет. Просто будут меняться правила жизни для каждого проявленного вида сознания. Концовки между взаимодействием качества и формы, конечно же, не будет. Вопрос будет заключаться только в подходе вот этого самого взаимодействия, этого, кажется, противоборства, вот этого конфликта между формой и качеством. Здесь нужно понимать, что если мы будем подходить с уровня третьего луча, то, опять же, напоминаем, это будет действительно конфликт. Если мы будем подходить с уровня второго луча, то это уже будет управление. То есть, еще раз, если человек функционирует в личности и выстраивает свою личность из субстанции на основе своего брутального тела, то, конечно же, это брутальное тело будет инициировать личность к конфликту. И наоборот, если человек начинает выстраивать себя на основе витального тела, то есть того тела, которое проявляется с уровня 4 и 5 измерения, а не брутального тела, которое исходит из минус 1, 2 и 3 измерений, то есть из реальности субстанциального мира. Если он выстраивает на уровне своего витального тела само свое существование, то теперь этот конфликт приобретает совершенно иные характеристики. Он переходит в состояние управления, когда человек, уже управляя, собственно, своим состоянием души и выходя в понимание того, что является его творцом, а именно дживой, начинает управлять непосредственно всеми теми субстанциями, который и притягивается к нему же, к этому человеку, к его энергетике, и вытесняется из субстанциальной реальности для того, чтобы присутствовать в этом же человеке тоже. Таким образом, управление – это один вид функционирования уже индивидуальности, и конфликт – это другой вид функционирования уже личности. Что мы сегодня видим? Что мы наблюдаем? Какую картину? А наблюдаем такую, что в день Святого Валентина наше Солнце взорвалось. В действительности на нем произошла очередная вспышка. Она вытолкнула целый сгусток энергий, направленных в сторону нашей планеты Земля, которые должны были преобразовать ее в некую магнитную бурю. И при этом, интересно, мы замечали ранее, что любая из магнитных бурь приводит к так называемой активации вот этого пандемического процесса, который сегодня проявлен на Земле. И мы по все тому же принципу эмоциональной преданности предыдущим наших знаний, ждали, опять же, всплеска вот этой самой пандемии. Но что произошло? Произошла весьма интересная картина. Да, в определенных странах этот всплеск произошел. В Германии признано, что начинает проявляться уже третья волна пандемии. В других западных странах то же самое. Что касается непосредственно вот этих восточных территорий России и то, что там находится в Азии, там эта пандемия начинает определенным образом уступать. Почему? Да потому что абсолютно разные институты управления в этих территориальных образованиях, на этих территориях. Разные институты. На западной территории там демократия, которая изначально положена, ее существование на конфликте одних интересов с другими интересами.
здесь, на восточных территориях, хоть и скрывается понимание такой демократии, в действительности здесь нормальное дальнейшее развитие партократии через ту же самую диктатуру. Россия, Белоруссия, и другие страны Азии. Там нет такой демократии, которая бы приветствовалась той же самой Америкой или теми же самыми западными странами. А что интересно и касается вот этих стран, куда эта демократия как бы была внедрена, то в ней мы видим нарастание состояния конфликтности. Грузия, Армения, и сейчас готовится непосредственно вот это конфликтное состояние или проявление этого конфликтности в самой Украине. То есть все для этого здесь уже назрело. Таким образом, влияние, скажем так, все той же субстанции, которая проникает сюда уже не из реалий нашей Земли, а из реалий солнечного существования, вот эта субстанция определенным образом, будучи проявлением все тех же энергий, так определила процессы государственного существования тех или иных стран, что все эти страны оказались в достаточно неприятных для них условиях. Пандемия – это, опять же, продолжение изоляции, локдаун и карантин, и не развитие экономики, что довольно-таки для Запада неприятно. А что касается вот этих псевдодемократических стран, Грузии, Армении, Украины, то здесь четко начинает вызревать сам конфликт, где одна сторона начинает сталкиваться совершенно с противоположной ей по формальному восприятию жизни стороною. Таким образом, вот этот сам вид государственности, который построен на демократических основах или на основах демократического построения общества, он теряет свою актуальность. Можно посмотреть, что творится там. В Америке, конечно же, эти южные территории, которые в основном относятся к республиканскому восприятию, вот самой той же демократии, они восстали против северных территорий, которые являются демократическими. Вся та же самая война конфедератов, и федератов, республиканцев и демократов, она проявилась очередной раз в той же самой Америке. Произошел определенного рода сдвиг в климатических состояниях. На южные территории надвинулись холодные массы воздуха, которые подзаморозили эту их республиканскую активность. Но она никуда не делась, она в любом случае оттает. И дальше этот конфликт в все той же демократической стране, эталоне демократии для всего мира, мы говорим о Соединенных Штатах Америки, этот конфликт в ближайшее время все равно начнет проявлять себя. Конфликт, который реально перейдет в конфронтацию между республиканцами и демократами. Не в решение на уровне демократических каких-то там согласований, а на уровне конкретной конфронтации. И Трамп уже готов вступить в эту самую войну. Войну между республиканским взглядом, консервативным, народным взглядом на существование общества и так называемым демократическим прогрессивным, который всегда рассматривает развитие все новых и новых видов форм. Вот что происходит сегодня во всех странах мира. Конфликт нарастает везде. И этот конфликт сглаживается вот этой самой пандемией, но опять же, с другой стороны, внутри тех стран, где активирован этот локдаун, этот карантин, все равно есть те группы населения, которые активно выступают против этого локдауна, устраивают всевозможного рода акции протеста. Конфликт сегодня не прекращается нигде. И этот конфликт связан непосредственно с государственным типом управления в каждой из стран мира.
Значит, замена институтов государственной власти – это объективная реальность, а не чья-либо прихоть. Понятно. Мы просто вспоминаем слова Владимира Ильича Ленина в его работе «Государство и революция», где он четко отмечал, что государство, как та форма управления обществом, рано или поздно отомрет. Она отомрет именно в том понимании, что да, действительно, государство сегодня занимается в основном управлениями формами. Оно управляет формами. И вот это управление происходит за счет создания новых форм. А новые формы – это законы. Законы, созданные на основе тех или иных форм, созданных таким образом, чтобы инициировать те или иные действия в отношении все тех же форм, уже вмещенных в государственные структуры. Мы говорим о том, что любая законодательная деятельность для всех демократических и псевдодемократических государств является сегодня самой, что ни на есть, вредной для этих самых государств. Депутаты не понимают, где они находятся, в каком времени они находятся и что сейчас происходит. Они пребывают в состоянии инерционности своего ума. И вот эта инерционность и приводит их к принятию к неправильным решениям. В результате эти неправильные решения приводят к конфликтам. И эти конфликты, опять же, являются ничем иным, как проявлением все того же, четвертого луча конфликта, гармонии и красоты. Получается, что даже игнорирование какого-либо действия со стороны личности, либо игнорирование движения в сторону познания индивидуальной души или самой личностной формы, это все равно пребывание в форме, и оно ведет к вымиранию этой формы. Ну, понятно, да, здесь у каждой личности, все, кто сегодня находится в структуре государственной власти, все они без исключения являются личностями. И для каждой из таких личностей есть уже сегодня, если не право, то осознание того, в каком направлении эта личность сегодня движется. Либо она движется в направлении познания у себя души и вскрытия связи с Творцом, либо эта личность движется в направлении уничтожения самой себя же и переводу своего существования в субстанциальную реальность. То есть уничтожение личности здесь приводит к возрождению все той же личности уже в этом загробном мире, в царстве Аида. При этом четко замечено в этом постулате, что любое бездействие, то есть то, что не связано с выбором, это уже выбор в ненаправлении своей собственной души. То есть, если человек ничего делать не будет, а будет просто являться наблюдателем за всеми теми процессами, которые его окружают, и будет ждать, что в конце концов произойдет с одной формой и другой формой, то этот человек уже непосредственно является тем самым элементом, который будет изъят из этой реальности как пассивный и не направляющий свои стопы в то, что мы называем как душа, и то, что мы называем как понятие самого Творца. Таким образом, весь этот четвертый постулат говорит нам о неизбежности выбора, который стоит перед каждой личностью. Хочет этого личность или не хочет этого личность, желает она этого или не желает. Но перед ней этот выбор уже сегодня предстает, и этот выбор начинает ей вмещаться в сам ум, инициируемый из реалий существования субстанции, или того, что мы называем высшим не-я, или того, что проявляет эту самую
личность как высшее проявление субличности в субматериальности и высшем я или сверх-я, которое мы относим к пониманию Творца. Две эти единицы, одна по большому счету является имманентной для каждого из такого рода личности, ибо она слышит ее голос у себя в голове, а другая является трансцендентной, ибо голоса ее не слышно, это голос безмолвия, но это эго, это то, что мы называем джива, этот солнечный ангел, постоянно влияет своим присутствием через так называемый дух, влияет на существование этой самой личности, в которой должна уже начинать пробуждаться сама душа. То есть то качество, которое, опять же, для личности является трансцендентным, а для самой уже души и для того, что мы называем как Творец, это есть качество имманентности, то есть то, что и есть сами они, душа и дух.